Золотые голоса нашего края. Под таким названием в воскресенье 18 января на сцене Зимнего театра прошел традиционный фестиваль, на котором участники вокального объединения «Белла Воче» вновь порадовали своих зрителей блестящим по исполнению и мастерству концертом. Шедевры классической музыки, арии из опер и русские народные песни в исполнении Игоря Короткова, Елены Дементьевой, Марии Лисиной и многих других произвели на зрителей настоящий фурор и вызывали бурные аплодисменты. Thank you.